Быть всем начеку и в нужде, и в терпении. Но кто-то чихнул, и закрыт муравейник. Мы сами с усами, кричал им правитель. Но термиты сказали: закройтесь и ждите. Придется троим отдохнуть в резервации. Не стоило им по соседям таскаться. Им теплолюбивым на братьев до фени. А вот вам и вывод: закрыт муравейник. Таскали рабочие листья и прутья. Работа закончена, дело забудьте. Начальство сказало им: будьте здоровы, заткните жевало листочком зеленым. У всех муравьев перекрыт орган речи. Вещать соловьем стало попросту нечем. Начальству видней, как быть осторожней, общаться с родней только мысленно можно, муравейный пахан. Так рассказывал в суе. Никто не чихал, но считайте, чихнули. А тем, кто родил, чтоб не сдохли ишовы, всем вам раздадим по мухе сушеной. Не делят фамилии на высших и малых, но всех разделили. Тем можно, тем рано. Нельзя муравьишкам ползти не на сажень. А если уж вышел, делись или накажут. Сидят муравьи месяцами по норам, вещают всем им про чихающих хором. А скоро и год, дальше некуда ехать. Но больше всего их подохло от смеха.